Киберкобра на связи. Если ты, молодой поц, хочешь получать деньги из CPA-сетей, но не знаешь, где взять трафик, тогда кликай по ссылке в описании. Киберкобра научит тебя выжимать трафик из Инстаграма и сливать на CPA-сети, и ты станешь богат, мой друг. Магуша? Да. Ну что, ребятки, с Магой мы сейчас идем на Скриптонита пить кумыс. Ой, привет. Идем на скрипе. Ебать. Hello. Привет. Кумыс. Здорово, пацы. Здорово, Ильханчик. Как ты, бро? Да, потихоньку. У тебя как? Сделай лицо для селфи. Эй. Бля, где магазин, твари? Сними оттуда, пожалуйста. Да, обязательно сниму. Просто сейчас только зайдем. Обязательно сниму. И, ребят, давайте подсоединяйтесь. Я думаю, это будет вообще мясо. Как тебе? Я к тебе уже привык. Вот супер, вообще круто. Ты куда? Прив, Джексон, прив. А потом... Смотри, ты, блядь, демон. Да, отстань, блядь. Это где? Мы на Болотной набережной сейчас будем заходить в клуб Ред. На... Чё? На скрипы, и будет вообще хасл, вообще мясо. На скрипы люди. А у Яшпана, ты красивый, красивый. Ну, спасибо. Давай, мы сейчас... Перерыв до 21:00. Пойдем отсюда. Я так хотел булочку какую-то. Мага, салам. Сейчас ты будешь держать долго. Я на песне 2-3 там включу. Супер мермеладки. Дунул все в порядке. Скажи Маге, чтобы транс сделал. Не, я делаю, он не хочет. Я слишком в очко для транса. Вы поняли. Мне все его треки нравятся, они дикие просто. Они просто охуительные. 126. Да, на танцуй сама делай, да. Сделаю обязательно. Валера с вами, да. Женя интересней, круче. Притон женский. Ладно, да, притон замутим. Да все, блин, постараюсь самые крутые. Еще запишу видосы, выложу в Аск. И буду вообще крутым потиском. Вот так вот. Ахаха, ой. Да бля, какого хуя мы идем по лужам? Нас промокли ботиночки. Это пиздец. Ой, аккуратнее. Ты кто, бля? Я, бля, знаешь, аккуратнее. Вообще там вышли? Да, и не ссы, нормально все. Там вроде в 8 начало, нет? Ну вот я не знаю, началось уже или нет, но 20 минут, да вроде нет, не должно, там задерживают. О, Женек, Аннета. Если я пропущу хотя бы одну песню скрипа, мы уже, я думаю, мы уже пропустили. Вот так вот. О, Женек, здорово, можно и билеты не покупать через перископ смотреть. Если мы зайдем, мы сможем выйти? Да, просто секундочку заскочим. Не надо. Мы ждем, не выйдем, потому что... Да не выйдем. Та самая, она из директа. Привет, Анечка, здравствуй. Бля, не знаю, я отъебись. А что вы пешком? Но мы по болотке уже идем просто. Сейчас идем, цепляем ребяток и идем в випку. Олень. Жень, ты в шапке? Нет, я в капюшоне. Сейчас узнаю, братан, вообще у нас нет... Че это, кто? Что такое, Ир? Что такое, Ир? I'm back. Окей. Где Влад? Влад? Он поехал на хату за браслетами. А что такое? Все нормально, он с нами. Чего ты идешь такой, какое-то чмо? Пацаны, давайте шагайте речи. Да, шагаем. Нормально. Где пацы наши? Сейчас идем к пацу. Привет. Вип. Здорово. Пацы, я хотела пойти, но я, сука, заболел.
Как видишь, брат? Тут билеты Здорово. гуляют, слышишь? Какие билеты? У Садкова билетов дохуище дома лежит. 10 штук. Нету сишек. Да. Он еще торговать хочет. Бабушка зашла к нам в комнату, говорит, у вас Здорово, в верхнем Жень. шкафу ёбнешься, сколько этих билетов. А ты кто? Че трубки не берешь? А ты мне не звонил? У меня не было твоих звонков. Ты дурачок? Чей я скриптонит? скриптонит, Да ты, блин, вот чё, Да я скриптонит, ты не лезь ко мне в это. Закончил. Соситесь. Да, блядь, ебитесь, вы чё педики, блядь. Напрягают меня. У меня есть сишка. Он говорит, see, I'm right behind you. Зажигалки нету. So cool. У меня тоже нету. So cool, bro. Ты есть зажигалка? Есть зажигалка? Есть зажигалка? Нет? Есть зажигалка? Нет. Нет, да? А ты чё, блядь? Ты есть зажигалка? Ты чё делаешь, блядь? Да, если 4, то я вам пройдет. Сейчас куда-то ее закинул. Или сколько самый главный? Нет, я говорю, нет, не очень делаю. Если эти, да. 215 человек. Да хуйня, как же ты заедал неответственный? Не отвечать. А, да я отвечу, не сын, блядь, что ты заебал? Тоже в зале? Чё, блядь? В каком зале? Нет, у меня VIP. У меня VIP. Третий. Почему я, сука? Чего бы мне сделал, блядь? Ну, блядь, ну не ебать, у меня лимит, нахуй. Да я не знаю, мы ждем этого чемпионата. Если вы 100 пудов заходите, мы можем уже зайти, нет? Нет. Ладно, все. Почему, Вовчик? По-братски, мага. Да так к себе он на хату, сука, тупая. Все, нет, все. Давай, ладно, увидимся, сделаю оттуда уже. Ёбаный, скриптонивший стиль. Бля, скриптонивший.